Великое складывается из великого множества мелочей. Если вы действительно любите природу, вы найдете красоту везде. Жизнь без любви я считаю греховным и безнравственным состоянием. Лучше обладать горячим сердцем, даже если это стоит нам лишних ошибок, чем быть ограниченным и чрезмерно осторожным. Я довольно часто думаю, что ночь более живая и более богато окрашена, чем день. О Боге нельзя судить по созданному им миру, это всего лишь неудачный этюд. Искусство – это человек плюс природа. Единственное счастье, ощутимое материальное счастье – быть всегда молодым. Я лучше умру от страсти, чем от скуки. Книга – это не только все произведения литературы, но также совесть, разум и искусство. Одиночество – достаточно большое несчастье. Нечто вроде тюрьмы. Печаль будет длиться вечно. Живопись – все равно, что слишком дорогая любовница. С ней ничего не сделаешь без денег, а денег вечно не хватает. Если вы слышите внутренний голос, который говорит вам, вы не сможете рисовать, рисуйте во что бы то ни стало, и этот голос однажды замолчит. Лучше жить в свое удовольствие, чем кончать с собой. Не существует такого понятия, как некрасивая женщина. Осознайте существование звезд и бесконечности пространства, и тогда жизнь наполнится светом. Что такое рисование? Это умение пробиться сквозь железную стену, которая стоит между тем, что ты чувствуешь, и тем, что ты умеешь. Признаюсь, не знаю почему, но глядя на звезды, мне всегда хочется мечтать. В жизни всегда полезно выглядеть немножко дураком. Мне ведь нужно выиграть время, чтобы учиться. Я думаю, что чем больше человек любит, тем сильнее он хочет действовать. Любовь, остающаяся только чувством, я никогда не назову подлинной любовью. Нормальность – это асфальтированная дорога, по ней удобно идти, но цветы на ней не растут. Нидерландский художник Винсент ван Гог.